смешно. Питерский клуб. Да. Тут большинство, походу, за «Спартак» болеет, да? Так, ну-ка, приготовились. Сейчас будет гол. Так, ну посмотрим. Ну ё-моё. 2-2.
площадке, где снимают прямой эфир футбол. Так, поехали. Упал, блядь, в ворота. Тишкина жизнь просто. Не люблю футбол, хоккей лучше. Я, если честно, вообще первый раз на футболе. Я до этого тоже говорила, что это все лажа, но когда стоишь на стадионе, блин, это бомба. Во-первых, посмотрите, сколько народу, как они орут, всякие кричалки, барабаны там. Так, поехали. 3-3. Сколько еще будет? 5? 5? Так, еще 2, значит, да? Как в ворота. Так. 4-4 и Тишкина жизнь. Давай. Кто это? Глушаков? Глушаков забывает. Давай. Так хорошо играли. Посмотрите на эту панику. А, все? Книжку? Ну, пипец. Ну, пипец, друзья. Вот снимают Матч ТВ в прямой эфир. Мне подарили книжку. Вот так. Я замерзла.